В Гродно открылся новый магазин Fix Price. Сейчас посмотрим, что здесь продается. Поднос вращающийся, диаметр 25 сантиметров. Цена 7 рублей белорусских. Также есть новинки среди посуды. Представлена новая янтарная коллекция. Здесь конфетницы, салатники, маленькие салатники. Такая салатница маленькая стоит 5 рублей 30 копеек. Соусница с крышкой. Креманка 4 рубля 50 копеек. Бокал для вина 5 рублей 30 копеек. Бокал для шампанского 4 рубля 60 копеек. Также из этой коллекции представлены чайники и кувшины. Цена по 16 рублей белорусских. Металлические банки объема 1,6 литра можно использовать для хранения кофе. Цена 7 рублей. Новые стильные комплекты для туалета. Цена 12 рублей. Коврики преддверные. Цена 14 рублей. Интересные новинки в игрушках. Модель человека. Цена 16 рублей. Хит продаж этого сезона. Камин. Цена 16 рублей. В Fix Price уже активно продают товары к Новому году. В этом году есть много новинок, а также что-то из старой коллекции, кто не успел купить в прошлом году. Новинки: гномик растущий, у него выдвигаются ножки. В этом году в продаже появились Дед Морозы 25 сантиметров в высоту. Тоже новинка в Fix Price. 3 рубля. Красивый веночек по 16 рублей. Новогодние декорации с колокольчиками можно повесить на входную дверь. Деревянные ножницы. Цена 9 рублей. Есть в виде елочки, колокольчика и снеговика. Небольшой ассортимент новогодних свечей. Также есть новинка в бытовой химии. Новые капсулы. На них хорошие отзывы. Цена такой упаковки 6 рублей белорусских. На эти капсулы тоже хорошие отзывы. 16 рублей за 50 капсул. Салфетки и пластины для стирки, на них тоже хорошие отзывы. В общем, в этом Fix Price есть много всего интересного. Если вы из этого города, заходите, смотрите, покупайте все, что вам нужно. Увлажнитель воздуха с функцией диффузатора. Туда можно добавлять аромамасла с подсветкой. Цена 14 рублей.
Еще одна новинка. Большие настенные часы. Сильные. Диаметр 30 сантиметров. Цена 16 рублей. Магазин расположен в торговом центре «Фламинго» на втором этаже. Улица Ольги Сомовой, 82, город Гродно.